Мне интересно знать, сколько у нас здесь женатых мужчин. Женатые мужчины, встаньте, пожалуйста. Оставайтесь стоя, женатые мужчины, потому что некоторые женатые мужчины стоят. Просто я не могу это определить, потому что кто-то еще ходит. Так, это женатые мужчины. Спасибо. Присядьте, пожалуйста. Не женатые мужчины. Не женатые мужчины. Тоже есть. Садитесь. Не женатые мужчины, еще раз, я прошу прощения. Рассматриваю вас просто. Что-то не похоже, что много из вас спешите к этому делу. А вы сейчас садитесь. Вы не пришли, чтобы понравиться как-то. У меня на столе есть платок. Принесите, пожалуйста. Следующее. А где наши прекрасные половины? Замужние сестры. Встаньте, пожалуйста. Хорошо, спасибо. Незамужние сестры, встаньте, пожалуйста. Оставайтесь стоя. Буду знать, кто из вас готова. Девушки более готовы, чем наши братья. Это... Они мне сейчас принесут мой. Спасибо. Да, сестры у нас гарные. Садитесь. Просто кто ответственный за зал сегодня, за администрацию? Кто-нибудь есть? Если можно включить зал, больше света в зале, было бы неплохо, что-то темновато. Или форточки надо включить, или окна, или шторы надо открыть. Что-то надо делать, потому что что-то я не так много вижу. Не так нельзя. Есть у них другие средства, как они. Брат, у них есть чем это открывать. Поэтому, да. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Мы отдаем это служение в Твои руки, Господь. И мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты проговорил нам сегодня, чтобы Ты послужил нам сегодня. Именем Иисуса Христа. Мы простанавливаем, Господь, волю Твою на этом служении, здесь на земле, среди нас, как на небе. Господь, яви Твою истину. И дай, чтобы эта истина сделала нас свободными. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Может, кто-то возьмет микрофон и будет нам помогать считать, если надо будет. Мы дали такую тему. Кризис в семье, да? Тема такой, кризис в семье. Почему приходит кризис в семье? Знаете, так хочется поближе к вам быть, а? По-народному, по-семейному. Вот, кризис в семье. Слушай, они уже включили свет. Может быть, лучше будет со светом. Можно уже внизу? Ну, слава тебе, Господь. Чудо. По неуступчивости своей. Вот. Кризис в семье. Я хочу говорить сегодня об основной причине, почему приходит кризис в семье.
кафедру принесут. Кризис, по-моему, и даже по своим собственным опытам, могу сказать, что основная причина кризиса в семье – это из-за непонимания природы, как и мужчины, так и женщины. Именно друг другом. То есть основная причина, почему есть разногласия, конфликты в нашей семье, это из-за того, что мы не всегда понимаем устройство друг друга. Мы не всегда понимаем устройство друг друга. Значит, мы не всегда понимаем друг друга до конца. Зачастую, когда мужчины и женщины женятся, и возникает проблема и кризис в семье, в большинстве случаев женщины зачастую думают, это он, мой Паша такой, это он плохой, Паша плохой. А она думает, нет, это Света, это она такая плохая, это она. Но по сути дела, если послушать, по моим опытам, консультируя людей, разговаривая с людьми и решая всякие конфликтные ситуации в семьях, я понимаю, что если бы на месте Паши был бы Андрей или Саша, что вот у такой Светы, без у кого нет понимания, эти понимания устройства мужчины, эти проблемы бы возникли бы с любым мужчином, с кем бы она ни жила. И так, наоборот, так же, что если вот у Светы, если бы на месте Светы была бы Наташа, Валентина, да, или любая другая женщина, у Паши бы были бы такие же проблемы, как сейчас. Потому что если Паша не поймет самое главное, именно структуру, устройства женщины, женской натуры, то вот у него будут еще такие проблемы от составами женщинами. То есть проблема чаще всего не в том, что вот он, Саша, плохой, или вот он не так устроен, или вот она, Валентина, плохая, она так не устроена. Да, мы всегда любим этим себя утешать. Чуть-чуть сделайте меня тише, чуть-чуть, она мне. Да, мы всегда любим вот этим себя утешить и утешать. Почему? Потому что мы любим смотреть на чужой огород, или чужой огород, говорит, но вот его, Саша, по-другому себя ведет. Если бы он был у меня, вот он понимает. Или, допустим, его Валентина по-другому себя ведет. Если бы она была у меня, вот мы всегда вот так думаем. Это из-за того, что меньше всего хочется нам признаться себе самому, что, может быть, это я что-то не так делаю. Может быть, это я должен меняться или работать над собой. Никто не хочет на себе указать пальцы, что, может быть, я не прав. Бытие, 2 глава, 21-23 стихи. 21-23 стихи. 2 глава Бытие, 21-23 стихи. «И навел Господь Бог на человека крепкий сон, и когда он уснул, взял одно из ребер его и закрыл то место плотью. И создал Господь Бог из ребра, взятого у человека, жену, и привел ее к человеку. И сказал человек, вот это кость от костей моих и плоть от плоти моей. Она будет называться женой, ибо взята от мужа». По 23. Ой, выключили свет. Пожалуйста, опять я темный стал. Да, уже все хорошо. Вот в этом 18 стихе. Вы сказали читать с 21 по 23. Да, я прошу прощения. В 18 стихе написано, и сказал Господь, Бог, нехорошо быть человеку одному.
сотворим ему помощника, соответственного ему. Он говорит, нехорошо быть человеку одному. Как и мужчине, нехорошо быть одному. Так и женщине нехорошо быть одному. Женщина это человек или нет? Человек. Значит, нехорошо быть человеком одному. Мужчина это человек или нет? Человек, конечно. Нехорошо быть человеку одному. Значит, и мужчине, как человек, нехорошо быть одному. И женщине, как человек, нехорошо быть одному. В результате подобного умозаключения Бога, что нехорошо человеку быть одному, он решил что-то сделать. Он принял решение обеспечить ответ, принести ответ. И он взял ребро из тела мужчины и оттуда создал женщину, как мы знаем, да? И привел эту женщину к мужчине и говорит, что вот твоя вторая половина. И тебе сейчас должна быть лучше, чем было раньше. Но обратите внимание, что женщина, которая была приведена к нему, была взята с него же. Значит, мы сейчас не говорим за Адама и Еву, мы говорим за мужчину и женщину. Мужчина и женщина без друг друга неполноценны. Потому что что-то уже взято из мужчины, значит, чего-то не хватает, недостаток. А она вроде сама тоже была взята откуда-то. Значит, она частица чего-то. Значит, без него ей тоже не хватает. Получается, что почему Бог говорит, что нехорошо быть одному? Потому что полнота женщины, то, что ее не достает, то, что ей не хватает, потому что она частица чего-то, оно находится в том, откуда она была взята. Это как дети играют, или создают дом, лепят, или лего, да? То ли лего, или какой-то бумажный, вот так. Если убрать, как кубики, вот эти кубики, или лего, если его убрать, пока ты его там не ставишь, место, какая-то дырка есть, какое-то недостаточно. Вот, и вот то, что убрано, именно она должна там, туда нужно поставить. Именно там, откуда ты его убрал. То есть, то все, что не хватает у женщины, есть у того, то, что было убрано от него, у мужчины. Все то, что не хватает у мужчины, есть в том, именно заключается в той части, которая была отделена от него, женщины. Получается, что сам человек не полноценный, вообще понятие человека, человек. Он не полноценное, оно не полноценное без совокупности мужчины и женщины. Если одни бы, потому что Бог создал человека по образу своему. Получается, что нет образа Бога без второй половины. Бог создал человека по образу Бога. Образ Бога не только мужчина. И образ Бога не только женщина. Да, в мужчине мы можем видеть образ Бога. В женщине тоже мы можем видеть Бога. Но полнота Бога может быть видна, когда они сочтены. Поэтому нужна была семья. Чтобы подать картину полноценность, целостность Бога и целостность Божьей натуры. Потому что в одном человеке, да, можно видеть какие-то качества Божьи. Но если этот человек не живет с второй половиной, и если нет второй половины, какой бы человек ни был умница, какой бы он ни был красавец, какой бы он ни был образ Бога, какой бы он ни был идеальный, он никогда
не сможет представить полностью качество женщины, матери, жена, он никогда не может в эти роли играть. Потому что он не то. А эти все качества матери, жены и так далее, они есть боги. И поэтому, получается, эта часть Бога отсутствует, если ты только будешь изучать мужчину. И наоборот, какая бы женщина не была Божия, и какая бы она не была святая, если мы будем только женщину изучать, не будем мужа рядом или мужчины рядом, очень тяжело получить полную картину, какой же Бог. Потому что ты не увидишь мужской натуры Бога, те качества, которые в мужчине есть мужество, опора, смелость, дерзновение, сила и так далее, не хватает. Получается, что не обязательно, чтобы человек был женатым, чтобы он был я не говорю о том, что человек должен быть женатым или замужем, чтобы стать полноценным. Нет, не об этом я говорю. Я говорю о том, что картина Бога, образ Бога, полноты его понимания невозможно без понимания и мужчины, и женщины. Но человек сам по себе, Бог создал полноценным уже по себе. И мужчина, и женщина. Но там же говорит, нехорошо быть человеку одному, просто потому что всегда будет нужда. Даже если он не будет жениться, даже если он не хочет жениться, или не хочет выйти замуж, даже если говорит, что не хочет, нету тяги, но всегда есть место, это предусмотрено уже все. Оно предусмотрено, всегда будет такая нужда. Не потому что она не может сама жить, а потому что Бог предусмотрел вот так, создал жизнь вот таким образом. Однако, очень важно, чтобы мы с вами все это поняли, что мужчина полноценный сам по себе может жить. И женщина полноценный сам по себе может жить. Но не только может жить. В принципе, невозможно, чтобы женщина, которая не разобралась в себе, вышла замуж. Потому что она нереализованная. Нереализованная личность создаст больше проблем себе и тому, за кого она выходит замуж. И также с мужчиной. Нереализованные мужчины и неорганизованные мужчины. Нереализованные. Который берет еще ответственность за другого человека, чтобы за него заботиться, чтобы за него уже вышли замуж. Он надробит, или как вы говорите, нарубит столько дробов, что, или дров, он нарубит столько дров, что он создает больше проблем, чем ответ. Поэтому в этом случае лучше, чтобы мужчина сам рос и сам жил, и пока он не станет совершенно как бы зрелым личностью. И лучше, чтобы женщина сама росла и жила, пока она не станет ответственной личностью. То есть личность. Но именно это есть источник всех проблем семьи. Потому что выходят замуж и женятся люди, которые не стали личностями. Они не стали личностями. То ли жена не стала личностью, то муж не стал личностью. Когда люди, которые не являются или не стали личностью, не успели раскрыть себя как личность, не узнали о себе, кто они, когда они женятся и выходят замуж, получается, что они не узнали, кто они сами, и теперь еще они должны, они должны еще и жить как-то, попытаться как-то устроить жизнь еще и с другим. В то время, когда они еще не разобрали до конца, кто они вообще. А чтобы жениться, недостаточно даже разобраться только кто ты. Это хорошо, но это только начальная стадия. Чтобы иметь успешный брак,
и успешную семью, нужно хорошо разобраться в себе, кто ты. А потом еще до выхода замуж хорошо разобраться, кто такой мужчина. Не кто такой Саша только, его характер. Не кто такой Костя просто. Кто такой, а я его хорошо знаю, мы с детства дружим. Нет. Мы говорим о том, чтобы знать вообще устройство мужчин вообще. И знать устройство женщин вообще. То есть знать натуры вообще. И непонимание вот это, да, и не до изучения натуры мужчины, и не до изучения натуры женщины, оно потом выстрелит со временем. Когда уйдет страсть, а я вам скажу, страсть по-любому угасит. По-любому страсть уйдет. Это мне так говорили, когда я еще не женат. Но я встречался. И мне говорят, что, вы так любите друг друга. Я говорю, да. Я говорю, ничего, поживете пару лет и успокойтесь чуть-чуть. Я говорю, невозможно. Потому что я всегда держал свою жену за руку постоянно, везде, когда мы встречались, мы только что женились первый год и так далее. И я думал, что это никогда не прекратится. Я думал, никогда не может быть. Я говорю, вы что? Я говорю, это у вас так, у меня не будет так. Услышали голос наивности? Оказывается, что слава Богу, что все равно тупо, повиновался Божьим, вот эти стандарты Божьи. Потому что если бы я просто так себе надумал, что сразу не уйдет, а потом уходит, ты оказывается у разбитой тарелки. Карета такая, что ты потом начинаешь искать уже следующее чувство. Из-за того, что многие люди в миру, они не предупреждены о том, что сразу все равно закончится. Поэтому они начинают говорить, а я его отлюбил, как они говорят. Разлюбил. А я ее разлюбил. Ой, так быстро разлюбили друг друга. Это потому, что они не научены, они не обучены, им никто не сказал. То есть что страсть это не любовь. Любовь это совсем другое. И поэтому зачастую Библия говорит, что нельзя жить вместе до брака. Потому что когда ты живешь до брака, ты только движимый страстью. И тебе некогда изучить самого человека. Тебе некогда изучить личность этого человека. И раз ты не узнал этого личности, ты не успел увидеть изюминку, которая в нем или в ней. И эти изюминки, или какие еще слова можно использовать? Да, уникальные качества, это то, что особенности, изюминки вот самой этого человека, самой этой девушки, чтобы знать, что не только ее тело я люблю, не только это сам, потому что когда страсть уходит, ты перестаешь замечать, что у ее тело, что она мисс Украины, или мисс Мира, или мисс Планеты, это тело уже ушло. И если раньше говорят, что любовь слепа, это до брака. После того, как сначала прозреваешь, а потом становится полностью слепым. Снова спрашиваем, и за что тогда жить, если это уйдет? А надо теперь жить за то, что я ее знаю. Благодаря тому, что я увидел что-то в ней. Вот. Качество какое-то, я ее знаю. Я уже не просто красивую девушку люблю. Я уже Ларису знаю. Я Ларису уже люблю, личность люблю. Я вот, есть личность ее, я ее узнал, я ее познал. Я видел какой-то изюминки в ней. Да, много девушек, много сестер, много жен. Вот я видел какую-то изюминку, которая позволяет мне... уникальность, изюминка, которая позволяет мне понять, что нет. Она все равно среди всех превыше всех. Вот для меня, она именно для меня, она. Да, есть более красивые женщины, есть более умные женщины, есть более какие-то еще женщины. Но вот есть то, что у ней, которое совпадает с моим таким, которое мне соответствующее что-то. Есть какой-то изюминка такой-то, уникальность какой-то, который в ней именно для меня
позволяет не понять, что именно с ней я должен жить. Именно она создана для меня. Вы понимаете это, да? И это уже не имеет значения, она худая, или длинная, или низкая, или полная. Или... Нет, она личность. Я вижу что-то за этим. Я вижу то, что мне не хватает, то, что было убрано с меня. Я вижу то, что она прибавляет ко мне. Чем она добавляет меня, дополняет меня. То есть получается, что, короче, вот непонимание и со стороны мужчин и со стороны женщин натуры друг друга, есть основа всех конфликтов семейных. То есть непонимание натуры женщин начинает толкать мужчины на то, чтобы думать, что именно Валя плохая. Вот именно она, мне не повезло. И начинает жалеть себе, что я, наверное, ошибся. Потому что она плачет. Поэтому ты думаешь, ты, наверное, ошибся. Женись на Таню, на Иру. Тоже заплачет даже на тебе себе в плечо. Она капризная. Молодец, добро пожаловать в женский мир. Возьми любую. Нет, а та сильная, всегда в церкви помазанная, такая, она постоянно активная, ходит, улыбается, но она не такая, капризная, как моя. Это пока ты с ней еще не живешь. Попробуй пожить с ней, хотя бы пару месяцев. Обнаружишь, что та же самая натура женская. Поэтому тебе нужно знать эти вещи, прежде чем выходить замуж или жениться, и при этом знать, что, если такое дело, настроиться надо. Это их натура. Если так, ей плохо или ей тяжело, и она нуждается в поддержке, или кому-то просто поплакаться, или настроение меняется, я должен знать, что в это время она больше всего во мне нуждается. То, что ее не хватает, я должен восполнить ее недостатки своей полнотой в это время. Поэтому мы созданы для друг друга. А мужчины, допустим, девушки говорят, чего он такой упрямый? Но я ему упорный, я ему говорю, а он, неужели надо ему несколько раз сказать, но я же ему уже объяснил, но я же помню, он же ухаживает за мной, я же еще не успеваю ахнуть, он уже сделал. А тут ему говорю, убеждаю, а как будто не слышит. Это он меня не любит. Женщины, это одно, у них один только резюме, одно только заключение, он меня не любит. Не то, что он не любит. Вот Саша меня полюбит. Саша тоже поживет с тобой полгода, дорогая. И знаешь, что обнаружишь? Тоже упорный. Не потому что Саша или Дима, а потому что натуру надо знать. А чего он постоянно, почему накрываю стол, я его жду, прежде чем начинать кушать, я его жду. А он пришел, даже не замечает, что я его жду, а я просто, даже меня не ждет, он уже пошел кушать. Что за народ, вообще не воспитанный какой-то, что за народ такой? Ну, как вам сказать, это народ называется мужчина. Но ты меня разлюбил, но ты меня не любишь. А почему? Ну что-то ты раньше меня больше замечал, больше дела замечал. Это комплименты, помогал, подавал руки, джентльмен таким был, признавался в любви. Наверное, ты кого-то вдачил на работе. Да. Наверное, кто-то. А он говорит, почему ты взяла? Я тебя люблю, как это я тебя не люблю.
Мы же живем с тобой. Как это я тебя не люблю? Я же живу, я же дома. Она говорит, ты меня не понимаешь. Он меня не понимает. Я, наверное, ошиблась. Почему я вышла? Неужели он меня обманул так? Ну, как вам сказать, ошиблась? Не совсем. Нужно просто знать вот этого народа, природу. Это другой. А какой? Ну, мужчина. Да, совершенно другие. Совершенно другие. Да. Есть процесс изменения, который у нас и мужчины, и у женщины происходит благодаря знанию этих вещей. Да, жены становятся лучшими. Не благодаря тому, что она Саша, или она Валя, или она Ира, а благодаря тому, что она знает. Может быть, где-то она читала, или где-то ее обучали, или где-то она над собой поработала, она узнала природу мужчины, и как себя вести, и благодаря тому, что ее научили, она ведет себя соответственно, она подстраивается под этими спецификами мужчины. Вот поэтому она становится женщиной, которая дольше живет в семье, или более счастливой в семье. Мудрой называется. Но не потому, что она просто Саша, или она Ира, или она просто повезло. Нет, по повезло не получается. Или по именно по лицу тоже не получается. То есть это только по знанию. А также мужья. Почему мы говорим, но почему этот муж понимает, почему этот мужчина все это понимает, а этот вообще ничего не понимает, не въезжает. А потому что то, что отличает хороших мужей от не совсем, это потому что, может быть, тот хороший где-то успел научиться, или что-то насчитать, или его наставили, и он смог подстраиваться и знать, как себя вести, то есть он где-то узнал какие-то истины, которые ему позволяют знать природу женщины и вести себя также исходительно. Но понятно или непонятно? То есть самая главная причина кризиса в семье, это именно в этом, что мужчины не всегда понимают натуру женщин. И женщины не всегда понимают натуру мужчин. Я не знаю, если вы здесь, не надо, если вы женщина, я не знаю ни одну женщину в мире, которая бы жила бы год, хотя бы с мужчиной, неважно, в браке или в гражданском или как-то, которая бы не допустила бы себе такое место, что он меня не понимает. Он меня не понимает. Нету такой случая. Все. Ведь все женщины живут с разными мужчинами. И все однажды говорят об этом. Он меня не понимает. Не потому что он, а потому что надо понять суть мужчины. И также обратное, истина. Я не знаю ни одного мужчины, который бы не сказал, я, наверное, ошибся. Я не знал ни одного мужчины, который бы так не сказал. Может быть, он не говорит вслух. Но подумает. Подумал, говорит. Нету одной мужчины такой, который так не подумает. Не потому что она плохая такая, а потому что он вдруг обнаруживает, что она не то, о чем я думал. Нарисовал, потому что у всех нас свое представление. Да, воображение свое и ожидание. Это не потому, что она плохая, это просто потому, что реальность отличается от ожидаемости, от мечты. Потому что мужчины тоже не всегда знают природу женщины. Итак, я хочу вам в этом помочь сегодня. Хочу вам в этом помочь. А в чем? Хочу вам подсказать, какие есть главные отличия между братьями
i siostrami, между мужчиной и женщиной, чтобы вы хотя бы имели представление. И если вы будете знать вот эти основополагающие пункты, вы сможете настроиться. И благодаря тому, что вы будете знать, как реагировать, как себя вести, у вас большой шанс и большая возможность избежать многих конфликтов, которые привели уже к катастрофе во многих семьях. Понятно, нет? А почему отличие? А потому что один взят от другого. Потому что чего-то здесь не хватает, чего-то здесь не хватает. То есть наши потребности разные. Мы разные просто. Поэтому первое, что нужно понять, мужчина и женщина, это то, что мы разные. Это источник всех конфликтов. Если мы не понимаем это, вы знаете, когда я пришел к Богу, я думал, самое главное это то, что мы ходим в одну церковь. Самое главное это то, что мы верующие все. Я же верующий, она тоже верующая. Мы ходим в одну церковь, слушаем одни проповеди. Нет проблем, слава тебе, Господь. И подсознание это мне дает, я себя, накручивал, якобы, мы же сестры, братья и сестры, значит, мы одни, мы ходим в одну церковь. То есть, якобы, вот так, что такое представление, что мы поймем друг друга, мы понимаем друг друга, мы одни. Но на самом деле, это не от этого зависит, не об этом сейчас речь, что мы ходим в одну церковь. Или кто-то говорит, мы в одном районе выросли. Или некоторые даже семьи, особенно аристократические, в истории, наверное, вы слышали, когда аристократические семьи говорят, надо жениться на людей твоего ранга, или своего положения, уровня. Чтобы положение были, что если вы, один на другой уровень или положение общества конфликты. Но не от этого зависит. Даже люди одного положения, одного уровня, то же самые проблемы, не в этом дело. Дело именно в том, что важно обучать мужчин и важно обучать женщин в том, что мы разные. И я хочу сказать всем пасторам нашим, которые занимаются вот этим делом, подготовки молодежи к браку, семейным делом. Хочу сказать вам, что вы обязательно должны это различие подчеркнуть еще больше, чем вы подчеркиваете. Я знаю, что вы подчеркиваете, но было бы неплохо еще больше акцент сделать. Почему? Потому что именно это отличие, оно приводит к тому, что многие люди объявляют помолвку, так? Объявляют помолвку, и из-за того, что они не понимают вот это отличие, они зачастую начинают обнаруживать через общение, через, когда они уже начинают дружить, общаться, и обнаруживают, что, слушай, что-то нам не подходит. Не потому, что она не подходит, любая бы не подходила, потому что она другая, и потому что она другая. И из-за этого, к сожалению, бывает, как вам сказать, разрывы в помолвке. Из-за этого часто бывают разрывы помолвки. Поэтому, что нужно, вот я с одним человеком разговаривал, который сделал разрыв помолвки, и потом сделал другую помолвку. И во время этой другой помолвки я спрашивал у него, я говорю, слушай, вот у тебя была помолвка, что-то там не сложилось, и ты сделал разрыв помолвки. Он говорит, да. Я говорю, а сейчас, вот ты скоро будешь жениться, как сейчас у тебя все идеально, здесь нету никаких уже вопросов. Он говорит, пастор, если честно говорит, вопросы те же. Я говорю, а что теперь будем делать? Опять разорвать помолвку? Он говорит, наверное, вы меня точно выгорите из церкви. Я говорю, точно. Потому что не в девушках проблема, а в себе. Надо чуть поработать над собой, надо чуть себя изменить, надо чуть себя покорректировать в чем-то.
Да, понимание Божьей женщин. Поэтому, послушайте меня, есть люди, которые разрывают отношения во время помолвки. За них я сейчас говорю. Ну, потом именно из-за того, что они сталкиваются с этим отличием. Вот, надо им сказать о том, что будет такой момент. Некоторые, это во время помолвки, они с этим сталкиваются, с этим отличием, и от шока, не, я лучше не войду, не, я лучше вот сейчас назад, или как там, задную возьму, включу задную, да, передачу, чем туда влез. А он ошибается, они ошибаются, если они включают такую задную. Потому что, ну, по сути дела, проблема не в ней, а просто проблема в этом отличии. Поэтому надо всегда нам учить, что будет такой момент, чтобы они это ожидали. Что будет момент такой, как? Готовый, что будет такой момент, когда ты думаешь, я ошибся. Еще во время помолвки, я, наверное, ошибся. То есть, надо, чтобы они поняли, какая разница между страстью и любовью, и потом, чтобы они поняли вот это отличие, которое они увидят. Что, возможно, такое будет, что вы испугнетесь. Возможно, такое будет, что вы, будете шокированы, вы захотите убежать. Возможно, вы увидите что-то такое. Об этом сразу надо сказать, что я, наверное, ее не люблю. Особенно мужчины. Потому что они часто думают, они часто прилагают усилия большое, чтобы завоевать ее, а потом они начинают видеть, что это не совсем как они себя представляли. А она женщины в начале всегда говорят, не. Но когда ее уже сердце склонено, она уже полностью отдается. И в это время он начинает говорить, не. Это самый большой удар, это самое большое предательство, это самые большие раны, которые может быть. Это нельзя делать. И об этом надо говорить людям, что лучше себе вообще не делать предложение, чем потом взять заднюю, и это вообще безответственно. Именно из-за того, что это безответственно, из-за эгоизма. Эгоизм говорит, я что-то увидел, не, я боюсь. Вот надо это все предупредить. Конечно, есть моменты в помолвке, когда ты видишь серьезные вещи. Да, эти вещи надо об этом обговорить, поднимать их, и если действительно надо разорвать помолвку. Но я сейчас говорю за те ситуации, когда просто из-за этих отличий. И пастора должны разобраться в этом, где именно из-за страх, отличий, и где действительно серьезная причина, чтобы разорвать помолвку. Вы понимаете, да? И надо вообще, чтобы такой был тема, момент сомнения. Вот такая тема должна быть целая. В школе подготовки к браку. Момент, или не момент, или момент сомнения. Или период сомнения. Чтобы мы учили их об этих периодах сомнения. Начиная со времени встречания, даже после свадьбы, это продолжается на какое-то время тоже. И эти сомнения, как я уже сказал, вызваны часто именно тем, что мы не знаем друг друга натуру. Итак, чтобы победить эти отличия, самый первый закон, самое первое, что нужно и мужчине, и женщине знать, это то, что нужно быть благодарным за нее, такая, что она есть вообще. За такой, как она есть. Надо, как это сказать, это не благодарность, какое-то слово, appreciate по-английски. Надо ценить, быть признательным, быть благодарным за то, что за нее, то, как она есть. И тоже надо быть, женщины тоже, быть благодарны и быть признательны за то, что он есть такой. Моей жизни и моей жизни. То есть надо ценить, что Бог вообще предусмотрел тебя человека. Женщина ли или мужчина, вообще то, что Бог предусмотрел, вообще, вот надо просто быть благодарным. Вот надо иметь благодарное сердце такое.
тому человеку, который Бог тебе дал. Какая бы она ни была, какой бы он ни был, с этого начни сначала. Сначала цени. Потому что если эта высокая оценка будет изначально, какой бы она ни была, если эта высокая оценка и благодарность будет Богу, что Он тебя благословил человеком, то с этой высокой позиции сердца, это расположение, это такое расположение сердца, что тяжело сбить тебя с такой высокой высоты. Состояние благодарности и признательности, это такое защита бывает, это дает такое благоговенность, которое не позволяет тебе злоупотребить. Вот что я ищу. Благодарность и признательность позволяет тебе оценить лучше и спасает тебя, сберегает тебя от злоупотребления того, что Бог тебе дал. Это то же самое по поводу церкви и так далее. Люди, которые более благодарны, их невозможно сбить с толку. И люди, которые благодарны, их нельзя запутать, запудрить мозги. Нельзя. Люди, которые благодарны тоже. Какая бы моя жена, вот моя жена, принцесса, пастор Боссе, да? Что бы она ни делала, извините, этого не будет. Но даже если она пойдет с мужчиной какой-то бить и так далее, все равно я ее прощу. Все равно я ее приму. Это моя мужчина, я это говорю. Почему? Потому что я уже благодарен Богу настолько, что она даже согласилась со мной жить. Кто я такой, чтобы вообще кто-то согласился со мной жить? Позиция благодарности. Это не важно, что это она, пастор Боссе или что. Вообще то, что любой женщина согласится жить со мной, как мужчина, это уже благодарность. Представьте себе, что кто-то оставляет от дома отца своего, оставляет свои родные, берет мою фамилию. Кто я такой? Я что, ее родил? Я что, платил ей деньги? Ну, что я могу платить? Я что, воспитывал ее? Целая жизнь. Это не машина, это не дом, это жизнь человека. Человек принимает решение жертвовать собой для меня и провести свою жизнь со мной. То я такой. Благоговенность это должна быть. Но признательность это, благодарность это. Вот если будет вот такое сердце благодарное, признательность, это позволяет тебе покрывать, или как это сказать, да, покрывать недостатки и несовершенства. Потому что ты сам уже исходишь из позиции того, что я сам кто? Я сам несовершенный, а я что, заслуживаю это? Я что? Вот признательность, когда ты признательный, что у меня такой хороший муж, и иногда это даже легче познается в сравнении. Если мой муж такой, не курит, не пьет, или ходит в церковь, или это самое, можно даже посравнить с тем, какой дом я рос, или соседи, или то я благодарен, что у меня даже, да, он несовершенный, но если я не ожидаю, есть противоположность. То ли у тебя благодарность, то ли у тебя за должное. То ли ты принимаешь жизнь как должное, что она должна это делать, она должна, это же ее обязанность, она должна. Если ты как само собой принимаешь жизнь, чтобы человек это не делал, бесполезно. Пусть она будет ангел. Но если ты принимаешь жизнь благодарностью, даже если что-то не делает. Вот, допустим, я никогда не требую у моей жены, что почему ты не готовила. Ну, я, допустим, приеду сейчас, да, домой. Я спрашиваю, есть что-то кушать? Она говорит, нет, или я, нет, нет проблем, иду сам делаю что-то. Почему? Потому что она мне не рабина, чтобы сидеть в кухне, мне ждет, что я иду готовить кушать. Ну, если она это делает, я счастлив, я рад. Но если она не могла, может быть занята, она
no ustala, może być on je plocha, ili dzieci, ili nagrózki i tak dalej. Я настолько благодарен вообще, что у меня есть кто-то, кто со мной живет. Что я не имею права требовать у нее, что я уже благодарен ей, даже что она очень что-то мне делает. Или, допустим, я не представляю себе, что я когда-нибудь буду говорить мою жену, иди гладить мою одежду, допустим. Или, ну, подготовим носки, допустим, или рубашку, или вообще что-нибудь, или вообще что-нибудь делать для меня. Я не требую ничего никогда. Если она хочет, если у нее есть положение, у нее есть возможность, я буду счастлив. Кто-то говорит, это же твоя обязанность, как мужчина, это твоя обязанность, ты должна, что за жена, какая твоя... Это детство и деспотизм тоже. Люби ее так, чтобы она бежала это делать. Ты относи к ней так, с почтением, такой любви, ты сей в ней столько добро так, чтобы она сама захочет. Я помню, когда мы только что женились, меня в это время, потому что я был не женатым, и меня постоянно кормили в офисе днем. Ну, я целый день в офисе, меня постоянно кормили в офисе. И когда я женат тоже, и я содерживал в офисе, я всегда кушал. И когда я еду и приезжаю домой, и моя жена узнает, что я уже кушал, это такая трагедия для нее. Потому что она старалась, потому что она хотела быть женой и так далее. Но мне нужно было потом потратить время, чтобы ее переубедить в этом, чтобы ее... Что ты не рабина. Эй, послушай, принцесса, я буду приезжать домой, я перестал, короче, кушать в офисе, конечно. Но несмотря на то, что я перестал кушать в офисе, я только дома кушаю, но при том я должен ей было донести, что все равно, даже если я дома кушаю, ты не должна. Потому что иногда ты видишь эти жен, они такие преданные, я вообще удивляюсь. Но она больная, или у нее менструация, или у нее настроение, или у нее живот болит, или у нее голова болит и так далее. Какие-то тяжелые, переменчивые настроение, ну, это самое состояние. И она все равно считает, что я должна. Вот почему я пришел к этому выводу. Что жена вообще не должна ничего, потому что те процессов, столько процессов происходит внутри женщины сложнее 3 раза больше, чем мужчины. И даже по своей жене вижу, как она часто, вот это даже чего стоит, эта менструация каждый месяц. Чего стоит переменчивая физиология. И я еще должен ее просить, с нее чего-то требовать. Я кто, деспот или садист какой-то или что ли. И это мужчины, я думал, как мне это донести до мужчин, боже мой. Это же еще не будем говорить о том, что она же еще где-то забеременеет. Она же еще ребенка будет носить. Еще считает, что я должна бежать в кухню, что-то готовить и так далее. Боже, Господи, нас спаси, избавь нас от таких мужчин, чтобы не понимать эти все вещи. Я уже принцесса, жене свою умолял, говорю, принцесса, не считай, что ты должна что-то вообще делать. Получается у тебя, я буду счастлив. Но не выходит. Может быть, позвонишь мне раньше или что-то, и она мне начала звонить, возьми что-то по дороге, или что-то себе купи, или сам себе что-то готовить и так далее. Класс. А по поводу одежды, или носки, или рубашку, гладить, или стир. Я что, инвалид какой-то представили к ней или что ли? А? Не, я просто не понял. А? Мужчины не хлопают. Мужчины говорят, не хлопают. Нет, я просто, если ты видишь, я не знаю, как вы, ваши жены, может быть, вы какие-то на каком-то стале женились, или дерево какое-то, или стальная женщина какая-то. Если она не стал, или не стальная женщина, не матрон, то, по-моему, все видят, какие бывают процессы с женщинами. Если вы живете с ней, если вы видите что-нибудь.
как можно после этого еще чего-то требовать такого? Поэтому я обнаружил еще одну вещь, я вам скажу. Лучше, когда человек добровольно такие услуги делает, с радостью, от порыва души, если вы, как мужчина, угодите и отнесетесь с почтением и уважением к жене вашей, она такое будет вытворять, она будет так стараться, что тебе аж станет удобно. Это ее природа такая. Она может это делать. Любая женщина может. Бог, это у нее присуще. Она хочет. Представьте себе, что моя жена плачет от того, что я кушал в офисе. То есть она настолько старалась, она настолько хочет, чтобы именно она готова. А я думал, что я ее спасаю от неприятностей, от нагрузки. Оказывается, что она настолько этого хотела делать, что она не смотрит на нагрузки, она не смотрит на неприятности у нее, которые ей приходится преодолеть, чтобы это не сделать. Она хотела это делать. Но то, что я хочу все равно донести до вас, это то, что не относитесь супруги как должны, как само собой разумеется, обязанной. Что она обязана что-то. Никто вам ничего не обязан. И не только в отношении женщины. Мужчины тоже. Допустим, есть некоторые женщины, которые говорят, он не выносит мусор. Он тебе что? Дядя Джоан, или какой Джоан там? Дон Джоан какой-то. Он тебе что? Мальчик на бабушка или что ли? Если ты хочешь, чтобы он выносил мусор, не смотивируй. Так преподнеси это хорошо. Так, но тоже по приказу или донести, или свести роли твоего мужа, двухметрового. Или 1,5 метрового. Или даже если 1 метровый. Но мужчина все-таки свести мужчину до мусорного ведроноса, или как там. Это же вообще. Девушка, о чем думаете, а? Опустить его так. И поймите, сестры, я вам скажу, женщины. Мужчины гордый народ. Очень, да? По-моему, женщины уже это обнаружили. Причем не только Паша такой. И Саша тоже. Поэтому